Доброе утро всем, меня зовут Андрей Буленков. Сегодня я вам покажу комплекс упражнений для укрепления мышц рук. Начнем с простого и постепенно будем усложнять. Ну, поехали. Выполняем первое упражнение. Значит, в домашних условиях это может быть диван, стул, лавочка. Ну, так как мы находимся сейчас в спортзале, для этих целей я использую обыкновенную лавку. Становимся... Садимся на лавочку. Руки упираются, ноги чуть согнуты, стоят на полу. И отводя локти назад, со вдохом опускаемся, с выдохом поднимаемся. Поехали. Данное упражнение рекомендуем делать для начала два подхода по 15 повторений. В дальнейшем усложнять 3-4 подхода по 20 раз. Если, если вам первое упражнение показалось довольно легким, для усложнения можем взять любую доступную нам опору. На нее ложим ноги. Тут руки остаются так же само и продолжаем. усложняем данное упражнение. Для этого на ноги ложим отягощение. Во время выполнения данного упражнения очень важно при опускании делать вдох, при поднятии выдох. И локти, когда вы выполняете данное упражнение, по мере возможности тянуть назад. То есть вот туда. Не в стороны, а назад. Второе упражнение, которое я вам хочу показать, это отжимание от пола. Модификаций этого упражнения очень много. Мы начнем Самого простого и постепенно будем усложнять. Если вам сложно выполнять обыкновенные отжимания, начинаем с элементарного. Просто ложимся на пол. И сначала отрываем грудь, потом отрываем таз. Поехали. Отрываем грудь, отрываем таз. Легли. Опять отрываем грудь, отрываем таз. Легли. Отрываем грудь. Отрываем таз. Угу. Постепенно по промежуток времени между тем, как вы отрываете грудь и отрываете таз, будет сокращаться. И в конце вы сможете отжиматься полностью. То есть так. Следующее упражнение, которое я вам рекомендую делать, это французский жим гантели стоя. Если дома нет гантели с этой целью, можно использовать бутылки с водой ну, или другие подручные средства. Но лучше, конечно, чтобы это была обыкновенная гантель. Для правильного выполнения упражнения, когда мы будем опускать гантель, надо делать вдох подъемом делать выдох и стараться, чтобы локти максимально смотрели вверх. Надеюсь, что данное упражнение будет вам полезны. Всем хорошего настроения, удачи и до новых встреч!